Теперь я, да. И теперь мы к этим снежинкам, которые медленно тают, мы еще вернемся. Вот, а сейчас вот несколько таких зарисовок провинциальных, ну, чтобы нарисовать картинку провинции, вот, для жителей столицы. А значит, чем провинция прикольная штука? Она вот там мало того, что все рядом, да? Сейчас у нас какой-то движ такой сейчас пройдет. Мало того, что там все рядом. Там еще и очень близко же, вот идешь по улице, встречаешь друзей, да, встречаешь врагов, и надо куда-то девать глаза уже, да, потому что ты идешь, значит, своих бывших встречаешь, и тоже не знаешь, вот, начать себя вести. Вот, там идут просто люди, которые тебя знают, а ты их вроде бы и не знаешь, они всю твою там подноготную знают. Идут люди, которые тебя не знают, а ты про них все знаешь. Ну такое, да, то есть все очень близко, такая. И вот такие картинки, значит, провинции, сейчас две мрачные. Будут сейчас две мрачные картинки провинции, вот, которые постепенно перерастут в свет. Свет мы вам обещаем, это 100%. Вот, ну, это такая мрачная сторона провинции, иронично мрачная. Провинция. Утро. Мужчины, как тени, с трудом отличая старух от молодок, плывут сквозь похмелье вдоль ряда строений, похожих на флот перевернутых лодок. Светило за тучами на небосклоне, мерцает, как желтая пятка японца в дырявом носке. На соседнем балконе петух, обнаружив наличие солнца на месте луны, подражая Колумбу, пытается выкричать некую гамму и машет крылами, и падает в клумбу, как пьяный Орфей в оркестровую яму. В газетном киоске бунтует столица. Титаны и боги дерутся за куш. На Олимпе кому-то придется делиться. Но снова не с нами. Поэтому скучно. И общество к местным приколам влеком. Представьте, ночами по небу, как птица, летает главврач сумасшедшего дома. И он не один, с ним ногая девица. Богиня ли, беглая ведьма ли, неважно. При свете луны аксиомы земные так зыбки, что можно легко и бесстрашно летать и любить, утверждают больные. Провинция, полдень. Навоз на асфальте сияет, как роза в руках лесоруба, а вот его сын, он играет на альте, но любит, как рубит, по-прежнему грубо, под небом похожим на каменоломню парят херувимы в домашних халатах. Мой папа был бог или плотник, не помню. Нас много по пьянке, гулянке зачатых, какая порода, такие чувства. Мне дочь землемера за кофеем, кстати, однажды сказала: любовь не искусство, любовь — это подвиг в масштабах кровати. О, нерасторжимая связь поколений! О, город, взращенный на грядке поселка, ты все еще ставишь меня на колени, чтобы я понимал точку зрения волка. Провинция, сумерки. Каждая хата находится с краю. Зовущим на помощь ответит первач из глубин аппарата. Закончилось время. Провинция, полночь. Две стрелки слились на мгновение, как руки в молитве за всех потерявших рассудок. Меж пламенем страсти и пеплом разлуки слились в ожидании рождения суток без времени. Медленно падает с неба луна, опрокинутой чашей Пилата. Я должен был быть, но, наверное, не был. И снова провинция где-то, когда-то. И сейчас вот такая же мрачная картина, потому что провинция, чем еще, кроме того, что вот ты всех знаешь, вот это вот такое состояние какое-то, никто тебе вроде бы не придет. А, значит, еще очень близко природа. Вот у вас здесь очень много цивилизации, фактически природу, какие-то катаклизмы, ну, если только дождь не пойдет, как выяснят, ну, а так вообще катаклизмы природные мало заметны. Вот, а у нас вот только что-то, какой-то сбой случается, например, снег не выпал. Вот, и все, и это все серое, такое голое, и как-то мрачно так. И вот когда случается, в январе, например, снег не выпал, и ты ходишь такой, не понимаешь вообще, что происходит. И вот такая картинка такого, значит, момента, когда природа бунтует как-то. Бесснежный январь. Двор. Парад деловых. Вначале звезда гор пейзажа ворона. За ней, как тот гетман, но без булавы, сосед, водружающий зад вместо трона на кожу отчаянно взятой в кредит серебряной грезы горючей породы. За ним, как росянка за мухой, следит худая раба сексуальной свободы.
Поодаль, в несвежих спортивных штанах, юдоль матерящий и пастью дымящий мужчина с ведром, как растрига монах, языческим духом дары возносящий. А вот алтарь, то бишь мусорный бак, и жрец его бомж. Он же тайный лазутчик миров параллельных, на кое мне так охота взглянуть хоть бы в лунный глазочек. И снова ворона. Теперь не одна, а в гамме с грачами. Мурло на заборе, как небо в ответ умоляющим нам, зевает во след немолающий своре. Здесь пахнут скандалами кухонь дымы, здесь нищие духом, блаженны до скотства. И мусор везде, будто мы живем лишь для мусора воспроизводства. И в этом бездарном и грязном аду, где птицы похожи на черные вести, как на эшафоте у всех на виду влюбленные, мальчик и девочка вместе им 32. И пацан, как во сне, ее белые ручки целуют запястье, а девочка думает, если бы снег случился сейчас, он бы выпал на счастье. И вдруг на ладонь ее, как на огонь, одна со всей стаи бежал поединка с ветрами, уйдя от засады погонь, ночным мотыльком прилетает снежинка и тает. И дети, смеясь на ходу, уходят в обнимку, как звери с ковчега. И страшно подумать, что в этом году им больше не будет ни счастья, ни снега. Спасибо. Но снег обязательно выпадает. Вот он обязательно выпадает, и счастье обязательно приходит.